Всем добрый день, доброе утро, время 9 часов утра. Ветер сильный, на крыше намело, снегу намело, весна, а к нам пришла осень. Снег так хорошо надуло. Извините за съемку, сейчас, наверное, звук будет, наверное, плохой, так как сильный такой ветер. Вот как видите, у меня стоят улья, литки, нижние засыпаны снегом, а верхние открыты, ну, чтобы как бы были продухи, не стал закрывать. Вот видите, такие вот получается, как бы у них проветривание. Здесь вот, получается, ветер идет с задней как стороны, сбоку также, но нижний, видно, что нижний оттаял. Да, весна в этом году преподносит сюрпризы. Так, как таковой весны и тепла не было. Несколько дней постояли теплые деньки, и вот такая погода, аж продувает насквозь. Погода неприятная. Но это видно, что везде. Но даже вот видно, что пчелки улетали на земле, на снегу. На земле, на снегу. Ну, пойдем домой. Холодно. Смотрю, везде такая. И у нас по области, и в Перми снега много навалило. И сейчас вот он метет. Только Рэю погода в радость. Рэй, иди куда? Иди сюда. Пошли домой. Пошли домой. Иди. Ну что, друзья, вот на этом буду заканчивать. Руки замерзли, сам замерз. Так что всем хорошей до зимовки. До свидания, удачи, пока-пока.